Тру привет, друзья! Как вам мой новый имидж? Сейчас мы будем чихать. Да. Будь здоров. Ой, прости. О, боже. Это мой парик. Вы чуть не наступили на мой парик. Ой, простите. Это мой парик упал. Можете помочь одеть меня, пожалуйста? Простите, пожалуйста. Можете помочь одеть, да? Одеть можно? У него сетка должна быть. У вас должна быть сетка. Ой, простите. Что у вас Разнообразие. А здесь что с этим делать? с этим жить, с этим? На голове? Да, чтобы брать волосы и только на А сетку. у вас есть такая сетка? Конечно, нет, она вообще вместе с А у вас париками. парик? Нет, это не парик. Ой, простите. Вы наступили на мой парик. Извините. Похоже у нас, кстати, похоже прически. Челка и длинные волосы. Ладно, дай 5. Давай обнимемся. Да. Давай. Ой, простите. Типа прикольный пранк. Ну да. Ой, простите, ребят. Спасибо. Это настоящий. Поможете мне одеть его? Нет, не можешь. Руки Ну же, девочки, вы же знаете по этой теме все. Нет, не знаю. у нас Помогите, какой с вашей стороной? Я виной есть. постоянно. Ой, простите. Ой, простите. В нашей стране Не, я это лучше. нормально. Нормально. Не волнуйтесь. Я нормально. Я за вами буду следить сегодня. Ух ты. Бывает. Ой, прости, друг. Ой, простите, пожалуйста. Парик слетел. Я не специально. Хочешь примерить? Хочешь? Давай померишь. Не. Да давай. Не, спасибо, нет, не Не? надо. Да давай померишь. А ты померишь? Да, мы так поняли. Простите. Вы волосики потеряли. Ох ты, блин. Спасибо. Вы у моих ног, да? Ой, прости. Что? Это было круто. Это так и надо было? Да, друзья, и подписывайтесь на канал нашего друга Егора. Он снимает скетчи, вайны и много интересных видосов. Ссылка будет в описании. А потом поднимем. Я не хочу отходить от способ тебя. знакомства просто. У тебя микрофон и Нет. там камера. Поможешь одеть? Помогите одеть, парни. Свалился паричок, помоги одеть, пожалуйста. Как я...